Селя Малеко. Добрый день. Боже мундиал на радио. Украина. Харьков. Божевильный мундиаль прогнозирует результат матча Бельгия-Россия. На радио новая волна. Наша тема это футбол, чемпионат мира по не, не просто футбол, а сумасшедший футбол. В смысле, божевидный. Итак, матч. Бельгия, Россия. Мы бы хотели попросить наших футбольных болельщиков, чтобы они прозвонили к нам в студию. Ага, И хитро. Мы считаем звонки. Позвонки, да, тех, кто позвонит звонков. сейчас во время эфира. Mm -hmm. У нас есть звоночек телефонный первый. Алло, добрый, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый. Я думаю, что Бельгия победит. Бельгия? Почему? Не, да, ну и даже не потому, что ла-ла-ла, а просто в Бельгии очень вкусный шоколад. А где девочки любят шоколад, как может быть что-то другое. Ага. Это будет, наверное, один из самых интересных матчей, по моим ощущениям, потому что, ну, Россия, потеряв два очка, скорее будет просто рвать, а Бельгия – это очень необычная команда. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, За говоря, кого? Я, честно говоря, не являюсь в гостем, да, ну, тем, тем лучше. <laughs> Точнее прогноз будет. Я буду очень желать, чтобы выиграла Бельгия. Бельгия. Все считают, что это будет открытие чемпионата мира. Это мощнейший коллектив, который прекрасно сыграл отборочный турнир. Алло, мы вас слушаем. Здравствуйте, Андрей. Здравствуйте, Андрей. Здравствуйте. Кто, кто выиграет? Россия Бельгия? что э, не могу вообще думать о том, что Россия вообще где-либо... Как-нибудь как у кого-нибудь что-нибудь выиграем. По-нашему... Что Россия... У нас в гостях был безумный мундиа Владимир Честилин и Зарема Ахманова.